цветочки. Подснежники, да? Сколько много их. Красота. Прям целая поляна. Желтенькие цветочки распускаются тоже. Природа просыпается. Всем привет! Мы приехали на Волгу. Открыли сезон. Вот она, река-матушка. Красота. Часто ездим сюда на шашлыки. Красиво. Прям их много подснежников распустилось. Природа просыпается. Птички поют. Боже, коровка полетела. Волга. Пройдемся вдоль берега поверху. Пойдем, Вероника. Бакины поставили уже, открыть сезон. Хождение по воде. Вон уже плавают рыбаки. Лодка идет. Дымка такая над водой. Не знаю, видно через камеру. Испарение. На улице тепло. Хорошо. Вон лодка идет. А вон лодка уже одна стоит. Рыбаки выплыли уже. Вон идет тоже лодка. И там, мне кажется, вон вдалеке баржа идет. Посмотрим. Мам, а что это такое за ступень твой маленький? Дымка такая над рекой. Мам, красиво. А вот это Тепло. что за город такой? Вон стоит. Это бакины поставили сегодня. Зачем? Чтобы корабли плавали. Навигация. А зачем они это сегодня это? Открыть сезон хождения по реке. Сегодня. Пошли вниз. Сейчас пойдем. Вы почему ты по этим цветочкам красивым мнешься, а вот по этим вот не мнешься? Я ни почем не мялась. Мама, ты Пойдем вниз. осторожно, какая. Это мох. Какой мох? Зеленый мох. Да?
Пойдем боком. Ален, не забудь, надо боком идти. Мам, ты боком вообще идешь или как? Боком надо идти. Я-то боком иду. Мам, это где мы были там летом, вот сюда пошли, вот так и здесь стол стоит, да? Да. Где собака бегала, да? Да. В горы. Пошли уже. И там вот здесь вот мы сидели, смотри. Вот здесь вот сидели, а здесь кушали. Когда, мам, смотри, когда я к папе ходила, смотри, смотри на меня. Когда я к папе ходила вон туда, я вот здесь вот почти у вас встретила змею. Чёрную, полосатую. Здесь вот хорошо, здесь столик, лавочки. Кто-то вон даже чайник оставил. Мангал, типа. Пожалуйста, жарьте шашлычки, камушки. Хорошо здесь. А вон эти сиреневые цветочки распустились. Вон они на горе. Мам, пойдем где-нибудь полазим? Вон цветочки красивые. Сирененькие. Мама, пойдем. Спустились оттуда. Красиво. Гнезда там вот на деревьях. Много прям гнезд. Тепло, здесь вообще ветра нет, хорошо. Тепленько. Деревья просыпают, сережечки уже какие. Сережки. О, мам, а у нас, Сережки. у нас такой же цветок, только чуть потоньше. В вазе стоит. Почечки. Пошли. Пошли. Мама, тут вообще мелкие камни. Вода чистенькая. Тихо, дно видно все. Красота. Мам, давай поиграем в камни. Ника, ты можешь помолчать немного?
снег лежит. Ай, как красиво.